Без меня не можете творить ничего. Хоть и много раз и делал я, Господи, хоть и знаю это дело от юности моей, но если Ты мне не поможешь, я не сделаю. Вот так надо смиряться и просить у Господа помощи на все. Может сложиться так обстановка, что и все должно случиться, сложиться, а обстановка переменится и не сделаешь. Вот такой наш я. Без меня не можете творить и ничего.